Честный депутат все-таки поддержал идею повышения пенсии, но пока только в соцсетях. Лайками и репостами. Яна! Яна, а какой у меня пароль на Фейсбуке? День рождения ваш! Подожди, а обычный день народжения, чи то, и когда меня то есть, за взятку взяли и потом оправдали? Тот, когда вас откачали от передозника кокаина. А, так то шестый, что ты запомнить не можешь? Так, то был 31. Егор Григорьевич, вам ваш пиар-менеджер. Ой, снова этот пиар, господи. Чтобы без него не можно. Евгений, душа моя, день добрый. Не добрый, Егор Григорьевич, не а Добрый. Шо, а что трапилось? Вы перестали общаться со своими избирателями в соцсетях? Я пароль забываю. Я же вам сказал, поставьте какую-нибудь дату, день рождения или другое важное событие для вас и не парьтесь. Евгений, душа моя, мы на все уладили, только за последний рик. Було шість значими событий, і який з них більш значимою, я навіть сам не знаю. Я вас розумію, але ви повинні регулярно твітити. <риклад> Євген, <риклад> дякую тобі, що ти переживаєш за мене. Дякую. Але все нормально, почки вже роботають. Я твітю так, що дай Бог кожному. Рад за вас. Но я по другому вопросу. По какому? Я по поводу отжимания. О! Все, треба было починать. Отжимания я люблю. Отжимания то классная штука. Что будем на этот раз отжимать? Завод? Э, Чему же может фирму? Чи земельную делянку? Нет, я по поводу вашего отжимания. А что такое? А, кто у меня что хочет виджаты? Я здесь всем делюсь. Да нет же, видео, на котором вы должны были отжаться 22 раза. Помните? Ой, помню. И вот его придется переснять. Не-не-не-не-не, ничего переснимать не надо, там нормально все, не, не надо. Егор Григорьевич, там видно, что вы отжались всего один раз, а потом видео зациклили. Что, сильно видно? Да, там мужик вперед ходит на ход. Пока что такое и бывает, людина что-то забыла и вернулась. 22 раза. Ну, может, и... слухай, какая разница? Заметят, не заметят? Давай в интернет ее и мать ее так. Да вы что, нельзя такое выкладывать в интернет? Тем более у вас уже есть один прокол. Який прокол? На крещение, когда вы вместо проруби нырнули в бассейн на Шри-Ланке. Ну, ладно. Егор Григорьевич, придется отжаться. Слухай, ты мне скажи честно. Это МВФ новые вказивки прислал что типа дадим транш только после того, как мы тут будем делать полный дебилизм. Мы и так много делаем. Ну что ты? Да нет же, это из Америки пришло. Ну, ця Америка. Из Америки лучше прошло 22 миллиарда долларов. Вот тогда в Кабмине не то что отжиматься начали, а они там рандат фляг сальта, рандат фляг сальта 22 раза в день. Поймите, эта хрень про 22 раза очень важна для политики страны. Слушай, ну не обязательно же отжиматься 22 раза. Я могу покормить рыбок 22 раза. Егор, Егор, давайте отожмемся. Давайте. Слушай, ну а может двойника найдем? Нет. А компьютерная графика, это тоже дорого? Дорого и заметно будет. Слушай, может я просто денег дам? Все ваши уже отжались и отсчитались. Прямо все? Все. Вот я тебе за язык не тяну. Зараз я позвоню Колі, Коля ні під одну владу не прогибався. Коля, здоровчик. Слухай, а це у тебе 22 віджимання. Ти забив чи повівся? Аджимався? Руки боліли 22 дні. <риклад> Нічого собі. 22 капельниці поставили. <риклад> Його, ти чув... Слухай, а, а, а серед наших є такі, хто не застав і відказався? Твой шеф. от глыба, а? Вот сейчас еще больше его зауважал. И что, еще и было? В Киев вызвали. А что потом? Дупа болела 22 дни? Понял, <решит> Коля, я передвоню. Ой, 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 Ну что, приступим? Ой, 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 ой. Ну я же не могу так без разминки. Так, подожди. Вот раз, вот. Слушай, а давай я вот так до стенки стану? А ты камеру, как будто она лежит, вот так вот. И я такой, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, а? А как вы объясните людям, что у вас портрет президента на полу лежит? <свят> что ты прибираешься? Ой, господи, ладно, вот тут стой, вот тут стой и снимай. Все, сейчас будет. Ключа, ага. Я, губернатор Егор Грогорович Крутоголов, принимаю челлендж. И сейчас выдержусь 22 раза. Четыре. Пять. Да ты что ты из снимаешь? Я тут стал там стоять. Ну что ты? Егор Гос... Григорь, Григорьевич, надо так, чтобы вас видно было. Когда будет видно, тогда будет стыдно. Не надо, не надо это снимать. Давайте вы здесь лучше отожметесь. Давайте, давайте, давайте. Ну, а вот, допустим, я отжался. Допустим. А кому его передавать? Ну, как кому? Всем, кому угодно. Сейчас все отжимаются. Ага, все. Даже винницкие. Ну, да. вообще авторитетов не осталось. Готов? <рых> да. Слухай, а что ты думаешь э, э, насчет моего фото, как я отжимаюсь? Ну и как люди поймут, что вы отжались 22 раза? А мы фотку запустим 22 раза, оно как мультик получится. <рых> Нет, надо видео. Давайте. Так, все, включив, точно? Да. <плых> Сколько раз было? Один. Блин, по ощущениям, 35. <с Harus> не, вниз не вниз сложно. А вот вверх, вверх, конечно, не очень. О, слухай. А ну, давай, иди а, вниз, лягай. Зачем? Ляг. Лягай, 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 давай. Вот, вот представь себе, как будто камера внизу лежит, а я над ней вот такой отжимаюсь, да? А ты меня снизу подштовхуешь, понял? Как я вас подталкивать буду, у меня в руках камера. Ногами, давай, давай, снимай шкарпетки. Шишовано там вот это. Да? Все, готов? Давай, давай, убирайся. Снимаю. Я губернатор, Егор Горьевич я принимаю челлендж. И раз. Давай, давай, давай. <мех> «Я что, уволена?» Яна, это не то, что ты подумала. Это... Это челлендж. Я бы тоже смогла, это челлендж. Я что, безрукая? Ян! Господи, блядь. Ой. Не-не-не, все. Не, не. Давай без отжиманий, ну его нафиг. Ой. Хорошо. Давайте запустим социальный ролик, шо -шо? в котором вы в одиночку а? уберете снежную дорогу. Так. Как вам такое? А что, так и можно показывать? Да, это сейчас очень актуально. К тому же мало кто может это повторить. Да ладно, я таких любителей, знаешь, сколько знаю. Ну ладно, если так, оно. Можно, то пожалуйста. Да, белые дороги, белые дороги, а, а что и ступали мои ноги все белые дороги. Егорик, что вы делаете? Что, собираюсь убрать снежную дорогу самостоятельно, или могу разделить на двоих? Я имел в виду лопатой. Ты что, лопата? Я тут чайную ложечку попробовал. Так меня само так убрало, что почки только вчера включились. Так что ты будешь, что не? Уби... уберите ты немедленно! Фу -фу -фу. Начали? Я начинаю цей иди в дупу челлендж. И начинаю с своего пиар-директора. Хорошо, хорошо. Другой челлендж. Как вам такой челлендж? Ставь фью маус. Что за... Закрой свой рот. Да ты сам закрой свой рот, дубина. Ч челлендж так называется. Надо чем-то набить рот и с полным ртом передать эстафету своему другу. Слушай, давай я краще Яну позову. Яна, хоть сюда. У нее и краще получится. Яна! А какая Яна? Что, не? Вы должны в кадр. А Яна, а, Яна, отбой. Яна, хоть сюда. Яна, отбой. Хоть сюда, отбой. Хоть сюда, отбой. Прикинь, что там зараз в приемной творится. Пока мы с вами ерундой маялись, вам еще один челлендж прислали. Я кидал. Вот, смотрите, пожалуйста. Значит, я, Иваница Олег Петрович, официально заявляю, что больше взяток не беру. И передаю эту эстафету Егору Григоровичу. Ну ж, как, если я призвище не почу, значит я челлендж не принял, правильно? Ну то как с повесткой из военкомата, если лично в <рррористов> руки не дали, то а, извиняйте, бананю немае. Ну другие же увидят, это же интернет. Точно, ё-моё, а ну давай, они там в набу вообще с ума посходили. Так, а ну давай, челлендж, ответка. Я Почув челлендж от Олега Петровича и в свою очередь передаю на него компромат. Однажды, 3 числа, в сауне, значит, Дионис и Афродита. Олег Петрович... Его, Егорич, зачем вам такой пиар, скажите? Точно, точно, не надо. Давайте а -а -а. лучше какой-нибудь свой челлендж запустим. Я кто? К примеру, недавно был такой челлендж. Называется «Манекен». Так. Все замирали в героической позе ага. и какое-то время стояли. Так... Это ж бомба! Это я могу. В героической позе. Да. Ага, давай, снимай. Давайте. Ага. Я начинаю запускать новый челлендж. Все запустил. Вот, а то не челлендж, то челленджер. О, так и не долетел до этих слоев атмосферы. А, а, Открой окна. Ой, а, а вы не можете какой-то нормальный челлендж запустить, а? А что, этот такой был нормальный? Да какой-нибудь благотворительный. Перечислить деньги в какой-нибудь фонд и передать эту эстафету своему другу. Идея классная. Ну давай, чтобы денег не надо было платить. Давай. Ну, тогда обливалки, брызгалки. О, только у меня же есть то, как я там холодной водой обливался. Ты что, не запустил его в интернет? Конечно нет, такого нельзя людям показывать. Надо же было в трусах обливаться. А что, сильно видно, что без трусов, да? Ну, до холодной воды сильно. А потом не очень. Слушай, давай вот до холодной воды отрежем и в интернет. мне там стыдаться не мачему. Егор Григорьевич, если вы сейчас не выполните какой-то челлендж, вас могут уволить. Что значит уволить? Я, между прочим, губернатор. И в мои губернаторские обовязки не входят в ваши челленджи. Да поймите, сейчас время такое. Если вы не будете исполнять свои обязанности, ничего страшного. А вот если вы не будете участвовать в челленджах, это уже сильно зрада. Не-не-не, нам такого не надо. Так, ну, если моему народу надо, чтобы я занялся какой-то фигней я это сделаю. Сейчас мы запишем сразу несколько челленджей. Ух ты. Давай, сейчас небольшая разминка. Раз, два, три, четыре, пять Записал? Вызывай швидку Егор Георгиевич, у меня память в телефоне закончилась не вызывай для себя Это шоу для тех, у кого есть телевизор -шоу. На наши концерты не требуют визы -шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом А все остальное смотри вне эфира